Так, я уже 2 раза отказался. Пришел Валерка у нас. Кирица, армокаркас ставить. Угол выставлен. 3 стены готовы. Водичка прозрачная. Супер. Костюм Hot Water. Подогреваем водолаза горячей водой и братским теплом. Не понял, Валера. Вот так будет? Все, принял. Вставляем армокаркас брошенный. Валера, отсоедините свет, пожалуйста, вот за это самокат. Ну, парку. Нормально. Это у нас что-то витамина блок. Давай, супер.